Сегодня я вам покажу, как приготовить вкуснейшие лепешки с сыром на сковороде. С сырной начинкой мне нравится больше всего. Итак, смешиваю 300 мл теплого кефира, добавляю чайную ложку соли и чайную ложку соды. Перемешиваю и наблюдаю за реакцией кефира на соду. Просеиваю 400 грамм муки. Имейте в виду, что может понадобиться чуть больше муки, нужно смотреть на консистенцию теста. Но главное помнить, что не нужно забивать тесто мукой. Перемешиваю сначала ложкой. Если у вас есть комбайн для вымешивания, то можете воспользоваться им, а я воспользуюсь своей правой рукой. Затем перекладываю тесто на рабочую поверхность, присыпанную мукой, и продолжаю вымешивать тесто. Сначала оно немного будет липнуть к рукам, но в процессе вымешивания получится мягким и податливым. Если видите, что тесто продолжает быть липким, подсыпьте еще немного муки, грамм 20. Но не перестарайтесь, мы же хотим получить мягенькие лепешки. Я смазала тесто маслом. Это не обязательно, но так проще его будет вынимать из пакета, в который я его отправляю отдыхать, пока будет готовиться начинка. Можно просто прикрыть его пищевой пленкой. Для начинки беру 250 грамм творога. У меня творог 8% жирности и прекрасно разминается вилкой на рассыпчатые кусочки. Затем натираю на терке 250 грамм сыра. Идеально плавится моцарелла, но подойдет и любой твердый сыр. У меня здесь сыр гауда. Высыпаю натертый сыр к творогу. Вы также можете добавить в начинку колбаску или готовое мяско. Нарезаю мелко небольшой пучок укропа. Можно заменить его зеленым луком или другой зеленью. А можете вообще оставить только сыр. Все перемешиваю и добавляю 100 грамм мягкого сливочного сыра. У меня сыр Филадельфия. И снова все тщательно смешиваю, чтобы рука была натренированной, а начинка равномерной. Начинку делю на 6 частей и формирую шарики. Можете разделить на большее количество, тогда просто лепешки будут меньшего размера. Посыпаю стол мукой, достаю тесто, хватит ему отдыхать, формирую колбаску и делю ее на 6 равных частей. Я, кстати, потом перевесила каждый кусочек, чтобы лепешки были все одинаковыми. Беру кусочек теста и сначала разминаю его руками, делая кружочек. Если тесто липнет к рукам, посыпьте его немного мукой. Затем с помощью скалки делаем кружочек побольше, высотой около 3-4 мм. На данном этапе не принципиально стараться сделать идеальный круг, но к совершенству все же стоит стремиться. В центр кружочка кладем сырный шарик, защипываем сначала тесто по центру, а затем защипываем края к центру, чтобы вся начинка была закрыта. Этот процесс похож на процесс лепки хинкали, но утолщенный хвостик там не едят, а мы скушаем все. Здесь проверите как раз свою мелкую моторику. Все скрепляем, можно для надежности завязать узел. И надавливаем, формируя лепешку, а сам узел будет по центру. Аккуратно, чтобы не порвать тесто, с помощью легкого движения рук увеличиваем нашу лепешку в диаметре, а затем подключаем скалку. Если на тесте осталась мука, ничего страшного. Повторяем весь процесс, отрабатывая технику. Кстати, во время раскатывания могут образовываться пузыри. Не прокалывайте их, чтобы сыр при жарке не просачивался, а просто аккуратно игнорируйте. На хорошо разогретую сковороду выкладываем лепешку. Обратите внимание, что сковорода сухая и ее не нужно смазывать. Жарим на среднем огне. Затем переворачиваем и доводим до золотистости и вторую сторону нашей сырной лепешки. Проделываем то же самое со всеми остальными. И не пугайтесь, если на сковороде они раздуются и станут похожими на летающую тарелку. Чуть позже они осядут, а пока они горячие, их нужно обильно смазать сливочным маслом. Лепешки получились очень сытные и вкусные. Их не обязательно есть горячими, они вкусные даже когда остынут. Не пожалейте времени на их приготовление. Приятного аппетита!